Привет, друзья! И вот вам сразу мысль на сегодня. Вы не думали о том, что люди, которые сейчас занимают топы Ютуба, вот эти все самые популярные блогеры, это очень-очень такая интересная тенденция, которая через несколько лет обернется тем, что мы увидим полное, скажем так, полную реконструкцию, полное замещение всех каких-то важных постов, должностей и так далее, всякого такого, вот именно такими людьми. Почему так происходит? Знаете, еще мой коллега по Ютубу Ликей, который похожие вопросы поднимает, делает видео на всякие социальные темы, проект Коза у меня в рекомендованных на канале, на главной странице, он тоже вот постоянно беспокоится об этом, и он говорит, что если человеку платят за что-то деньги, то это признается как норма, неважно, что это. Он приводит пример, что в Дании дворнику платят в районе 4000 евро. Это очень престижная работа, и на нее большая очередь. И там это очень круто, как бы работать дворником. А в России дворники не получают почти ничего, поэтому профессия не престижная. И что, мол, если тебе 30 с лишним лет, и ты пинаешь мячик во дворе, да, то тебя осуждают. Пошел бы, мол, занялся чем-то нормальным. Но если ты пинаешь мячик где-то на мировом чемпионате и тебе платят миллионы долларов за то, что ты пинаешь мячик, то это очень круто. То есть в приоритет ставятся именно деньги. Ты зарабатываешь деньги, значит неважно что. Неважно, что ты делаешь. Люди склонны оправдывать все, что угодно. И я сам тоже постоянно поднимал с людьми вопрос о том, что даже у самого закоренелого бандита, у какого-то там наркобарона, у там, ну я не знаю, неважно кто, или Аль Капоне какой-нибудь, который там был не наркобарон, но глава гангстеров, да, там в Чикаго или где он там был, у них всегда есть жены. У них всегда, то есть жена знает, что он занимается чем-то плохим, она же не следователь, ей не надо доказывать это точно. Она и так понимает, что он гангстер. Но у него есть деньги, все, понимаете, это все оправдывает. Даже на уровне инстинктов каких-то животных. Все, это сильный самец, да, у него есть деньги, он там умеет. Хотя за ним могут прийти, его могут убить, его могут арестовать. Да пофигу, деньги, он зарабатывает деньги. Я могу позволить себе купить то и то, все. Но там хотя бы ладно. Там хотя бы корыстный интерес может быть, что вот, мол, я буду пользоваться его деньгами. А вот когда это просто чужой человек, играет в каком-нибудь Реал Мадрид, да, зарабатывает кучу денег, все, мы его любим, мы его уважаем за то, что он там весь по телевизору такой популярный и зарабатывает кучу денег. Никто не скажет, о, что это за даун, что это за лоботряс, да, лентяй, он просто пинает мячик. Все будут оправдывать, нет, он же очень серьезно тренируется. Ну, короче, в итоге он миллионер, а ты нет, иди заткнись вообще, да? И, ребят, смотрите, вот получается, какой очень интересный социальный конфликт сейчас получается. Вот вы же, ну, периодически, многие из вас видят телевизор, и как в нем все происходит. Все знают, что если это там чиновники какие-то где-то, это такие твердожопые, такие жирные мужики, как правило, там, да, ну, есть уже новая волна, есть уже такие умники какие-то такие в пиджачках, такие встроенные, знаете, такие, как, ну, вот как видели фильм «Волк с Уолл-стрит», да, иногда упоминаю его, где амбициозные такие молодые умники, но все равно это меньшинство. В основном чиновничий аппарат, какой-то там вот депутат и еще что-нибудь. Это всегда такие дядьки, такие грузные, с такими какими-то лицами. Понимаете, им много лет, они еще совок видели. То есть вот большинство из вас, судя по статистике моего канала, половина или больше из вас родились уже в России. Или там, ну, в самые последние пару лет Советского Союза и не видели его, и никогда не знали. Я хоть немножечко еще воспоминания какие-то такие застал. Вот, а в основном люди его не видят. Те люди, которые сидят, они еще видели совок. Когда они были маленькими, и они учились. Им еще на полном серьезе про Сталина что-то там втюхивали. И про Ленина они в учебниках учили. Про людей, про которых вы сейчас только обрывками или там через какие-то фейковые сенсации там что-то слышали. На полном серьезе вам никогда ничего про них не преподавали. Как-то там развернуто и подробно. То есть у вас в голове совершенно другой мир. И вот эти люди, понимаете, сейчас идут годы, они досиживают свое последнее. То есть кому-то сегодня 50 лет, но через 15 лет где он будет?
Ну там будет отчаянно еще дедуган, с которого песок сыпется, он будет еще за свое кресло там отчаянно цепляться, ну все, одной ногой уже там. Его будут уже выпихивать изо всех сил, подсиживать и так далее. Ну понимаете, уже в 65 лет уже селенки не те, уже как бы немножко все, и контроль над ситуацией падает, да, способности, возможности. То есть, ну, трудно все это. Смотрите, как получается. Новые люди, которые появляются, они, ну вот на арену выходят, они совершенно из другой среды. Сейчас на ютубе посмотрите самые популярные видео. Я не ленюсь, я иногда мониторю, кто сейчас выплывает на передний план. Ребят, я вам обозначу общую тенденцию. Если у канала имеется какой-то конструктивный смысл, то есть, например, какая-то качественная оценка фильмов, да, какая-то критика фильмов, или какие-то качественные, вот, допустим, ну, опять-таки, гайды там по играм, гайды, не гайды, ну, какие-то прохождения от адекватного человека, который умеет там как-то свои поступки, действия объяснить. Или все что угодно, если в концепции канала присутствует адекватный, разумный какой-то приземленный смысл, то они отстают от первых мест по популярности. На первых местах, ребят, ну я не буду там как-то всех пытаться перечислять, называть, но там, где какие-то просто там, какие-то я купила финтифлюшек, я поигралась в игру в какую-то, да, это все, это миллионы подписчиков. Там, если человек показывает, там, я не знаю, какой-то трэш, там, который у него там просто там выйдет, поснимает там сначала кухню свою, потом площадку на лестнице, там в другом видео показывает, как кот грызет его носок, да, вот миллионы просмотров, Там видео из разряда «я что-то делаю как дебил», да, там миллионы просмотров. Там, ну, много. Короче, самые популярные по просмотрам видео и по подписчикам, вот у кого по нескольку миллионов там, подписчиков и выше, как правило, абсолютно неадекватное содержание, неадекватный смысл. И понимаете, ребят, как я уже сказал, когда человек что-то делает и получает за это деньги, так сложилось в нашем обществе, такая традиция уже, что это уважается, это почитается. Даже если кто-то презирает этого человека, например, он поливает матом, он там какой-то жалкий, ничтожный, он очень сильно понтуется, а на самом деле сопля и ничего из себя не представляет, ничего никогда не сделал сам, да? Но человек его осуждает, он его ругает в комментариях, но в глубине души он мечтает быть на его месте. Я хочу быть вот таким ничтожеством. Но чтобы мне деньги, главное деньги, неважно, ничтожный я или не ничтожный. И, ребят, если вы внимательно присмотритесь к самым лидирующим каналам, вот кто-то скажет, есть там исключения, все равно эти исключения не на первых местах. На самых первых местах по подписчикам и по просмотрам на YouTube это каналы, где деятельность авторов абсолютно идет вразрез с каким-либо самоуважением. То есть там всегда такой контент, который вообще с понятием уважение и разум абсолютно конфликтует. То есть ничего общего. Абсолютная неадекватщина. Но смотрите, как получается. Как я уже сказал, неважно, что человек делает, если он зарабатывает деньги, его выносят на пьедестал. Если человек там какой угодно фрик, он несет любую чушь, он какую-то просто ахинею, там хрень снимает, но у него миллионы просмотров. Все эти миллионы людей, которые его смотрят, они мечтают быть как он. И я в своей практике, вот со мной многие советуются, начинающие ютуберы пишут, я даже нигде не предлагаю это делать, сами просто пишут. И всерьез обсуждают со мной, вот как начинать на ютубе, да, и вот люди по 30 лет, по 40 лет, они говорят, ну вот, допустим, там есть парень Ивангай, да, вот, ну, многие, большинство из вас, наверное, знает Ивангая, да. Это не будет рекламой, что я о нем упомянул, потому что он гораздо больше, чем я во много-много раз. Да, и говорят, ну вот он, что он делает, как он делает, что у него столько просмотров, надо бы, вот бы как-то поговорить с ним, проконсультироваться. То есть, понимаете, людям там 35 лет, 38 лет, а они вот так вот потупив взгляд,
хотят прийти к нему на поклон и как-то консультироваться. Что ты делаешь, как ты делаешь? Да парень просто беса гонит полностью в отрыв. Понимаете, просто по-конченному гонит беса. И у него нереальные просмотры. Да, тут немножко с внешностью повезло. Ну, как бы, в смысле не повезло, а, ну, как бы совпало, что и внешность как-то публике понравилась, и как-то харизма, в общем и целом, устраивает. Ну и вот этот неадекватный гон, он основной аудитории Ютуба, как бы, по душе. И не подумайте, я не хочу сейчас этими словами передать какой-то негатив в адрес Ивангая, то есть, ну, автор, да и автор. Вот, я же говорю, сейчас тенденция сложилась, таких полно. Вот, сейчас не в нем дело абсолютно. Но вот так вот складывается. И просто подумайте, если сейчас, вот вы видели там нашего президента, да, вы видели каких-то там министров иностранных дел, там, ну, неважно, иностранных, не иностранных, разных министров, разных депутатов по телевизору. Там у них сейчас своя кухня, своя атмосфера. И если вы сейчас туда захотите вместе с ними, там на вас большинство посмотрит вот так. Ну, знаете, вот эти всякие блогеры непонятные, неадекватные, туда захотят. На них так посмотрят, скажут: ребят, вы вообще кто? Да? Как бы вы так отодвиньтесь от нас, не сидите рядом, потому что мы брезгуем даже с вами рядом сидеть. Но это сейчас. Вы посмотрите, сколько им лет. И они все вот как бы уже все отходят. Но чем дальше, вы же заметили, сейчас вообще вырастает поколение людей, которым телек даже вот чужд. Ну, никто не смотрит телек всерьез, какие-то новости. Максимум смотрит супер, гипер, мега неадекватные, разрушающие психику мультики. Вот это единственное, что я заметил на телевизоре, ну, в ящике смотрят всерьез. Я по гостям хожу, я вижу, что супер неадекватные, разрушительные для психики мультики ставят детям, чтобы дети заткнулись. Они сидят, смотрят в экран. В остальном никто, уже новое поколение, телек всерьез не воспринимает. Всерьез люди живут в интернете. Соцсети там и так далее. И вот это все, у кого сколько подписчиков, вот это все очень важно. И понимаете, получается, что вот эти вот люди, которые абсолютно неадекватный контент генерируют, да, не имеющий ничего общего с уважением, с самоуважением и с разумом, они на самом-самом пике популярности. И вот эти люди, ну, понимаете, если вот есть один человек, он там пытается что-то рассказывать, вот как я там, типа я умный, типа что-то рассказываю, да, но у меня там по нескольку тысяч просмотров под одним видео. А другой человек, у него миллионы просмотров, у него ломится там, вот одно видео там сделал какое-то дурацкое там, я там умываюсь как кретин, например, и у него 10 миллионов просмотров. Люди хотят быть как он, люди его ставят на пьедестал, люди за ним стремятся, и волна популярности сама выносит его наверх. Его кто-то находит, ему предлагают рекламу, его приглашают на телевидение и так далее, и так далее. И заметьте тенденцию, ведь самых популярных без проблем приглашают на телевидение, да, в какие-то передачи, там, поскандалить или еще что-нибудь, позадавать вопросы, какие-нибудь интервью. Даже если человек матерится отборным матом в своих видео на ютубе, это не важно. Если он зарабатывает этим бабло, это все оправдывает. Помним, да? И, ну вот там есть, допустим, Максим Голополосов, да, там, который канал плюс 100-500 ведет. Он матерится в своих видео, но его приглашают куда-то на полном серьезе. Опять-таки не хочу передать никакого негатива Максиму, да, но вот сама тенденция. Приглашают, и какая разница, что он там матерится? Вот известный блогер, там то да сё, ведь аудитория любит, аудитория знает, привлечет это, ну, мы пригласим этого человека, это привлечет внимание, все, будут просмотры, актуальность, рейтинг, реклама, только деньги важны. В капиталистическом мире только деньги. И получается, что, понимаете, проходят годы, пройдет 10-15 лет. Кому сейчас 20, тем станет по 35. А тем, кому сейчас там 28, тем уже будет через 15 лет 43. То есть все эти люди, спокойно их будет выносить наверх, в социальные, так сказать, верхи. Ну, понятно, кто добывает нефть, да, от того, что вы на ютубе стали популярны, вы не станете вдруг, однажды проснувшись утром, тоже добывать нефть. То есть кому-то ресурсы принадлежат, да, а кому-то не принадлежат. Но какие-то посты занимать без проблем. То есть человек будет там поддержкой, ну, заручится огромного количества народу, все это будет меняться.
То есть те, которые вот эти вот старые, которые видели совок, они с годами вот отмирают и отмирают. А на их место выходят все новые и новые. И знаете, когда Арнольд Шварценеггер баллотировался в губернаторы Калифорнии, это казалось что-то, боже, как это так? Какой-то терминатор, да, и всерьез губернатором штата целого. Ну как это так? И кто-то вспоминал, ну а что, ведь когда-то в какие-то старые годы какой-то президент США был из актеров. Вот что он был актер из театра, да, но в итоге он стал президентом. И тогда тоже, мол, шумиха была, ну ничего, и вот терминатор стал. Ну все равно казалось как-то дико, потом привыкли. И вот, пожалуйста, какой 2014 год, кажется, в Украине были выборы, всерьез появился кандидат из Одессы, Дарт Вейдер, в черном плаще, да, вот маска, все. И у него ролики предвыборные. Пожалуйста, интернет-партия Украины, он везде показывается в компании штурмовиков. Там какой-то мобиль у него, там свой какой-то автобус, где он там ездил по городу. И, пожалуйста, они ходят там, куролесят просто страшно. И ролики прямо по телевидению, что вот Дарт Вейдер, кандидат в президенты, все там на национальном языке, там на украинском, да, где звезда смерти запряжена, ну плуг запряжен в звезду смерти, и звезда смерти тащит, он плугом пашет землю, и мол вот лучший кандидат там и так далее, наведу порядок. То есть смотришь и, ребята, я не верю, что это происходит, но это происходит. Ладно, я не знаю, кому это нужно, кто это проплачивал, да, кто вообще за это платит, но чем дальше мы идем, тем, получается, вот выросло поколение, да, у которых серьезная жизнь вся в интернете. И мне люди, когда мне же ежедневно пишут, ну, иной раз десятки людей с психологическими проблемами, так сложилось из-за специфики моего канала. И в основном все всегда происходит через соцсети. То есть или в школе, или в универе, или все остальное, практически, за редчайшими случаями, когда на работе мне рассказывают, все остальное в соцсетях. Вот, я тут общаюсь в соцсетях, как мне девушку закадрить, там, как мне то, как мне сё. Девушка пишет, вот я тут познакомилась с молодым человеком на расстоянии, через соцсети. Понимаете, у людей серьезная жизнь вся здесь. И они вырастают все время думая, годами думая о том, кто важней, где сколько лайков, кто круче, у кого сколько подписчиков. И люди, которые впереди в самом топе, какими бы фриками они ни были, все вот миллионы подписчиков мечтают быть такими, как они. И их сами выдвигают наверх. И эти люди будут занимать самые ключевые места везде вот над нами, да, то есть занимать социальную верхушку. Они будут становиться там телеведущими, они будут становиться какими-то известными там консультантами, еще какими-то там шоуменами непонятными. Ну ладно, шоу это шоу, но они будут и серьезные какие-то позиции занимать. Они будут создавать там какой-то свой бизнес, и миллионы будут кидаться. Ну знаете, как пришел какой-то предприимчивый к нему, говорит, давай мы замутим, типа это ты придумал, супер-пупер систему. На самом деле очередная пирамида там или что-то такое. Ты на этом заработаешь миллионы. Мы, ну там тоже миллионы, но главное, что ты будешь богат. Человек, окей, щелкнул пальцами, бах, там заработал реально миллионы на своей аудитории. Ему же плевать, он потом хоть в другую страну уедет. Вот. Таким образом, ребят, вот такая тенденция сложилась, и помяните мое слово. В ближайшие 15-20 лет, вот постепенно, чем дальше, тем больше это будет происходить. То есть уже с сегодняшнего дня, вернее, уже начиная с нескольких лет назад, ведь Ютубу всего, сколько там, десяток лет есть, я не помню, там не так давно, вот 7 лет Ютубу, ну относительно не так давно, 7 лет отмечали, сейчас может десяток лет. То есть это все только развилось недавно, еще не все, еще законодательство там не полностью подстроилось под YouTube. Еще очень многие там могут материться, там, да, оскорблять кого-то с YouTube, и это все, ну, плохо отслеживается. А чем дальше это все будет в рамке там становиться, да, ну и, ну, как бы дурака валять никто не запрещает на YouTube. И за следующие 10-20 лет, вот каждый год все это будет, вы будете видеть это все сильнее и сильнее. Вот эти абсолютно неадекватные личности будут вперед, вперед и вперед возноситься, и они начнут занимать какие-то серьезные места в обществе, какие-то официальные места, которые еще 10 лет назад это было бы полным безумием такое предположить. Но вы увидите это. Вот вам мое пророчество, ребят, и есть над чем подумать. С вами был Торвальд.
Пока.